Но они приходили мирным путем, приходили за оливковым маслом, потому что именно Малая Азия Турция, является родиной оливок. И впервые масло оливковое именно отсюда где -то, где -то, а Оттуда в Италию и в Испанию. И, и когда они проходили сюда, они, в и, конечно же, троянские стоят, и, видимо, им надоело, и решили захватить Трою. А вы помните, по Париме -по они подожгли Трою и открыли себе дорогу в бассейн Егейского священного моря. И активилируясь в местном населении, а распространили здесь греческую культуру. И до 5 века, до нашей эры, <с Viveci> пока они пришли в перцы, здесь кругом, все говорили на греческом языке, были построены греческие колонии, которые дошли до наших дней. И сегодня у нас тут более тысячи античных городов, которые дошли до нас своими названиями и своими именами. В пятом веке властвуют здесь персы, и в 334 году до нашей эры сюда пришел Александр Македонский по девизу освобождения критических городов от критического ига. Пройдя по Малой Азии, он всем дал свободу, всем городам. И дальше пошел в Среднюю Азию, также дошел до Индии, до Вавилона и осознать в Вавилоне умер. И после вот смерти пять его диадомов начали делить захваченные им территории. И 40 лет между ними шла война. Пока шла война, они потеряли доли города. И, конечно же, во многих городах Аристанович оставлял своих ветеранов. как, например, в городе Санурпаура-Полдейца, где дракодаты 20 веков назад, родился порог Авраам. И, как вы знаете, во втором веке до нашей эры, по истории уже то, Малая Азия становится провинцией восточной Римской империи. И в конце первого века, до нашей эры, за пять лет до конца первой эры, до нашей эры, родился Иисус Христос. И когда Он начал свои проповеди, Он был, конечно же, распят. И вот после Его распятия, Его апостолы, один из апостолов, пришли сюда в славу, в и здесь создают первую общину, которая, наверное, становится Одеонийская церковь. И оттуда они отправляются по всему миру. И как вы помните, и тот, когда собрался со своими учениками на тайной вечере, он говорил, что вот до пятидесятницы, они их в никто не расставали. И говорил, если я был крещен святой водой, вы будете крещены святым духом. И также говорил, через два дня я умру, и через три дня я вас И, как вы знаете, первая, кто увидел, что это Христос спасил, это была Мария Магдалена, которая больше уже помогала Иоанна Богослова и Евангелие в городе Ветерску. Все создание отсюда уже пошли распространять Слово Божие по всему миру, а 10 апостолов были мученические, когда начиная с 1967 го года, когда первое здание объявляется при Нероне. И единственный апостол Иоанн Богослов, который жил в Ветерске, который написал 4-й Евангелие, он умер своей смертью и также в что отец, когда его отправили в тот на остров Пасы, он написал Апокалипсис. Апокалипсис, вы знаете, что последняя книга Нового Завета, где описывается второе пришествие и Христа. И вот гонили продолжается до 313 года нашей эры, пока при Константине Великом не объявили христианскую Илью, как государственное когда он сражался на солнце, как который тоже хотел быть императором, и вдруг он увидел на небе крест, и вдруг голос с неба, который сказал, если завтра надо на всех своих нарисуешь крест, и с этой войну победишь. И он так и сделал, на флагшток своего главы посадил сину и луна ну, листа, который я вам сегодня покажу, величайшая и величайшая монограмма, и также на Мария войну, он победил Хита и заявил правителем Рима и построил новый город, который назвал Константинополь, а империя назвалась Византийской. Почему? Потому что до него на этом месте, еще в сегодня веке до нашего, был построен город Бизантии с греческими планицами Медара, и Мигарами. И предварительно не было Бизантии. Поэтому и назвали город Бизантии. И Константин Великий взял название империя от греческого название города. И начинается постепенно строить храмы. И, конечно же, христианство получает полную свободу. Но это...